Всем привет, с вами опять Михаил, и сегодня мы продолжим эпопею, связанную с Majesty. Сегодня займемся для начала вилкой, вот она лежит в разобранном виде. Да, в разобранном она виде у нас выглядит как-то так. Я процесс разборки не заснял, потому что не успеваю все делать. Но, тем не менее, что из себя представляет вилка? У нас есть основная вот эта труба, в которой стоит, вставится в нее сначала вот эта потеха. Стоит она у нас там внутри таким образом. Далее с этой стороны стоит основная пружина. Далее на вилку одевается кольцо, такое вот Metarus Ride. Это у нас вставка, вкладыш, по которому все дело скользит. Потом после вкладыша идет вот такая шайбочка. Далее у нас стоит сальник. Сальник стопорится сверху стопорным кольцом, ну, естественно, стоит пыльник сверху, и все это стоит внутри вот этой трубки. В конце на вот этой детали у нас стоит такая алюминиевая штучка, на которой стоит еще одна деталь. Про нее очень важно, когда вы будете разбирать вилку, очень важно запомнить, как она стояла. Дело в том, что тут могут возникнуть неопределенности, можно ее вот так засунуть, и это будет неправильно. Стоит она вот этой выемкой наружу, и таким образом это все сюда одевается, собирается и закручивается. Вообще, для чего я выставил эту вилку? Собственно говоря, я ее выставил, разложил здесь на столе только для того, чтобы показать ее устройство. Ставить ее я на мотоцикл не буду. Дело в том, что еще одна вилка, которая правая, на которой висит суппорт тормозной, она совсем в печальном состоянии. Где-то она вот там у нас под столом валяется, я ее разобрал. Так, ну тут вот в коробочке детали, которые уже не походят. Тормозной диск, он мог бы еще походить, тут еще толщины нормально, но его нужно протачивать на токарном станке. Стоит диск всего лишь 2,5 йен, поэтому я просто купил новый, напялил его на колесо, а с этим потом разберемся. Может быть, сделаю для него какую-то проставку, проточу в институте на станке. Так вот, еще одна вилка, которая у нас правая, она на камеру, может быть, это все не так видно. Тут, в общем, где-то была коррозия, а вот она. Но это уже лютая коррозия, которая будет рвать сальник и как-то менять в ней сальники. Что-то с ней делать, я думаю, бесполезно. Да, еще один момент, про который я забыл рассказать. Чтобы вам разобрать вилку, вам понадобится хитрый съемник. Дело в том, что вилка, когда у нас собирается, когда вот это все у нас всовывается в стакан, со стороны стакана, с обратной стороны это дело закручивается у нас болтом. Болт входит сюда, и чтобы, когда вы будете разбирать вилку, остановить вращение вот этой внутренней детали, уж простите, я не знаю, как это все там по-правильному называется, поэтому говорю там деталь, штучка. Так вот, чтобы вам остановить вращение вот этой детали, с обратной стороны у нее есть под вот такой, наверное, торкс, зубья, звездочка. Ну, как я понимаю, такой ключ есть не у всех, поэтому, поковырявшись в мастерской, я нашел болт, который туда четко входит. Это у нас болт под ключ на 19, причем он как бы крутится ключом на 19, но по факту болт, как видите, 18 миллиметров у нас имеет расстояние между гранями шляпки. И он туда так относительно четенько входит, цепляется за эти зубья. Опять же, лучше это делать специальным инструментом, но за неимением такового можно сделать и так. Затянут этот болт обычно не сильно, без фанатизма, поэтому это все, в принципе, разбирается относительно без риска слезать грани. Но если все будет затянуто сильно, лучше так не делать. Ну и, естественно, после того, как вилка будет собрана, с обратной стороны здесь у нее стоит такая вот пробочка. Резиновые кольца желательно тоже посмотреть, если они будут уставшие, поменять. Так вот, поскольку одна из вилок, которая у меня была, она уже находилась в состоянии таком, что восстанавливать ее бессмысленно, я порылся по интернет-аукционам нашим японским и нашел две вилки, они бэушные, но они на вид, по крайней мере, косметически,
находится в идеальном состоянии. И самое, что радует, здесь у основного вот этого штока, на нем нету никаких следов ржавчины, ничего, все то есть свежее. Пыльники тоже не порепанные, не потресканные, мягенькие вроде как. Но все равно мы ее сейчас разберем. Разберем только частично, снимем пыльник, посмотрим, как под ним поживает сальник, нету ли там грязи, ржавчины. Сольем с них масло, которое в них залито, я думаю, его никто никогда не менял. И зальем новое, у меня есть вилочное масло, которое рекомендует производитель сюда заливать. Давайте же попробуем разобрать вилку. Не уверен, что это так сразу получится. Я смотрю, пробки закрутили. Не, в принципе нормально, от руки откручивается. Чтобы открутить пробку вилки, используется шестигранник на 17 в Yamaha Majesty. Вот. Опачки. Одна есть. Одна есть. Раскрутили. Пахнет. Пахнет, конечно, какой-то рогатиной. Опачки. Но на цвет, так сказать, оно еще не такое прямо уж, чтобы плохое. На цвет. Ну, это похоже на нормальное вилочное масло. Давайте же сольем все содержимое. Так, бумажечку бы какую-нибудь найти. Иди сюда. Иди сюда. Не хочется масляными перчатками сильно вилку лапать. Тварь. Так, и теперь делаем вот такие известного типа движения. Прокачиваем все. Сливаем содержимое. Ну, не знаю, правильно это или нет, но так рекомендуют, в общем, делать. Разобрал вилку, и посмотрите, тут такая интересная тема обнаружилась. Вот пружины, которые я достал из новой вилки, ну, условно новой, которую я купил. Обратите внимание, к концу пружины шаг между витками уменьшается. Вот пружины родные, которые стояли в моей вилке. Шаг между витками пружины равномерный. Видимо, здесь стоят какие-то тюнингованные пружины. Не знаю, зачем это так сделано. Если кто-то есть умный, разумный, знающий все вот эти вот штуки, расскажите мне, просветите меня, деревенского японского механика. Но, тем не менее, возможно, эту вилку уже или перебирали, или это с поздней версии мопеда вилка с такими вот какими-то хитрыми пружинами. Попробуем снять пыльничек, посмотрим, что там под пыльником. Вот, поскольку его не хочется сильно травмировать, попробую сделать это пластмассовой такой вот ковырялочкой. Это вообще ковырялочка для пластика. Там, ну, если по салону что-то надо разобрать, то очень удобно. В отличие от отверток, она на пластике не оставляет. Ну, естественно, при должном условии использования на пластике она не оставляет никаких царапин. Если, конечно, со всей дури делать, то можно, как говорится, и стеклянные сломать, но если использовать по назначению, очень удобная вещь, рекомендую. Итак, ну тут у нас все чисто, сальник ничего не потеет даже, не маслит, грязи, пыли нету, все отлично. Зальем новое маслице, и я думаю, еще должно походить. Вот. Но перед этим проинспектируем. Вот. Еле выговорил, уже русский язык начинаю забывать. Проинспектируем еще одну вилку. Вот. Вы простите, что у меня немного сегодня такой заторможенный голос и ход мыслей медленный. Ну, в принципе, он у меня всегда такой, когда я камеру включаю. Но, тем не менее, сегодня я тут допоздна занимался в нашем университете. Занимался испытаниями образцов на усталость материала. Там такой стресс-тест проводится. Сначала я их долго выпиливал на токарном станке. Так, что-то не хочет идти пыльник. Вот этот. Пошел.
Здесь у нас тоже чистота абсолютная. Сальник живой. Вокруг никаких подтеков и откотеваний нету. Грязи там внутри тоже нету. Вот, не знаю, видно будет на камеру или не видно. В общем, все там четенько. И с вот этой вилкой все то же самое. Все там красиво, аккуратно. Так что сальники менять даже я не буду. У меня есть запасные сальники и пыльники. Я уже приобрел. Я думал восстановить те вилки, что у меня есть. Но потом, когда я внимательно изучил их состояние, я сначала думал, это не ржавчина, а какая-то грязь. Потому что мопед был весь чумазый, грязный и похожий на черти что. Над этим тоже нужно будет работать, потому что по внешке он страшен, как война атомная. Ну, думаю, там перекрасим или пленкой какой-нибудь обтянем по-деревенски. Провинциальный тюнинг. В общем, этим займемся попозже. Так, что-то видно меня под странным таким углом. Да, конечно, съемка против света, непрофессиональная, но вы уж простите, как есть. Продавец данной вилки в интернете на аукционе попался очень хороший, честный человек. Он написал, что вилка не новая, несмотря на то, что состояние у нее такое вот идеальное. При этом продавец писал, что за техническую часть он не ручается, вилка не разбиралась. И на ощупь, как бы, если пальцем провести, кажется, как будто бы масло. Но это на самом деле только кажется. Я вот сейчас проверил, отпотевания по сальнику нет, так что я думаю, никакого там масла быть не может. Просто когда поверхность гладкая, по ней пальцами водишь, особенно если где-то ты сидишь в мастерской, руки все время грязные. И да, кажется, что может быть там масло подтекает, но тем не менее все четенько. Сейчас вот протрем сальники, точнее пыльники, а то они что-то запачкались маслом. Вот, маслом вилочным. Ну, хотя можно было, наверное, так и оставить, чтобы они лучше скользили, но тем не менее, чтобы на вот эту поверхность никакие какахи у нас не налипли. На поверхность, которая скользит по вилке. Сейчас я ее чуть-чуть протру. И пойдем почитаем мануал. Там написано что-то по поводу заливки масла, сколько его заливать. И заправим новое масло. Масло, которое рекомендует производитель, у меня есть, оно вот там где-то стоит. Масло здесь используется вот такое, специальное вилочное. Знаю, что некоторые люди льют и моторное, и чего только не льют, но лучше так, наверное, не делать. Есть специальные вилочные масла, у них своя там вязкость, вот G15, чтобы это не значило. Suspension Oil, Yamaha, Yamalube. Оригинальное ямаховское масло будем заливать в ямаховскую вилку. Если залить не оригинальное, не ямаховское, то, наверное, схлопнется вселенная. Почитал только что мануал, что там у нас написано. Заливается в вилку данного макси-скутера 0,142 литра масла, то бишь 142 миллилитра. Или же после того, как вы туда его залили, вы замеряете высоту от, как это сказать, от поверхности масла до края вилки. Замеряете высоту, сколько у вас там получается. Там должно быть 80 миллиметров. То есть от того, сколько у вас налито, и до края пера. Вообще, я думаю, если там будет плюс-минус миллиметр туда-сюда, это особой сильной роли не сыграет. Но желательно сделать, наверное, это точно, чтобы обе вилки работали типа одновременно. Хотя, мне кажется, на одновременность работы влияет больше не столь высота масла, сколь калиброванные отверстия в самом внутри штоки, через которые масло туда-сюда перетекает и делает вот это сопротивление. Продолжаем наше веселье. Нашел мерный масляный стакан, но я его использую для отмеряния масла. На самом деле это обычная мерная кружка там для, не знаю, воды, риса, чего угодно. И сейчас мы померяем по нему, наверное, 100, так, сколько у нас, ну, грубо говоря, 140 цц. Вот. 141 у нас туда заливается, а потом посмотрим, какое оно красненькое. 140. Вот. Прикольно. Выглядит как винишко. Главное не выпить. Возвращаем на место резиновые резиночки. То бишь пыльники. И давайте зальем масло. Маслице.
Вроде как поровну маслицы. И там, и тут. Нос зачесался. Присяду на картах, а то я в кадр не влазю. Отмерил я в вилках по штангенциркулю уровень, так чтобы вот у нас было четко 80 мм от края водной поверхности, ну масляной поверхности, точнее, до края вилки. И сейчас надо будет ее собрать. До этого я вот сказал про пружины, простите уж, я вот из кадра вышел, сказал про пружины, про то, что какие-то у меня стоят пружины с одинаковым шагом, и вот те пружины, что с одинаковым шагом, это скорее всего не оригинальные. Потому что в мануале про шаг витка довольно четко все сказано. Install the fork spring with its smaller pitch upward. Простите меня за мой английский. Это у нас значит то, что установите пружину таким образом, что, в общем, место пружины с маленьким шагом, small pitch, чтобы оно было в верхней части вилки, в верхнем ее районе. Так что устанавливаем все, как нам рекомендует сервис Manual. Вставил вилку, реализовано здесь все это очень интересным образом. У самой вот этой части у нас есть буртик, в который вилка упирается. Далее она поджимается вот этими болтами под ключ на 10. А сверху, чтобы она не выпала, в нее вставляется пробка. Ну, давайте предварительно затянем вот эти болты, а потом поставим пробку. Покажу вам, что я имею в виду. Болты здесь такие, ну, не сказать, что прямо мощные, поэтому тянуть, я думаю, с особым фанатизмом не стоит. Держится это все равно за счет буртика, то, что в эту сторону он не дает вилке идти. А в сторону обратную, что-то уже грязная какая-то стала, в сторону обратную ее движению препятствует у нас пробка. Шестигранник. Мой любимый большой шестигранник. Теперь можно затянуть болты так, чтобы посерьезнее. До этого их нужно было затянуть просто. Я так еще раз перечитал мануал. Их нужно было затянуть просто, чтобы это все держалось. А теперь это уже можно затянуть более серьезно. Там напишу момент, в котором это затягивается. Но я, как видите, человек простой. Вижу болты, кручу их руками. Причем затягивать рекомендуется сначала верхнюю, потом нижнюю. Далее такую же процедуру повторяем с другой вилкой. На этом сегодняшний выпуск я, наверное, завершу, а то он уже стал затягиваться. Напоследок покажу вам, как все выглядит после установки вилки. После установки вилки и тормозного суппорта у нас все выглядит как-то вот так. Мопед начинает становиться похожим на мопед. А в следующем выпуске мы, наверное, займемся двигателем-дрыгателем. Тут с ним целая эпопея уже намечается, даже уже наметилась. Но об этом в другой раз, когда придут для него запчасти. Сейчас, как видите, он пребывает в частично разобранном состоянии.